Ага. Вот это погодка. Класс. Супер просто, дождик. Ир, позагорать не хочешь? Да. Ира любит загорать в такую погоду? Они вообще любимое дело сейчас на воздухе сидеть. Сейчас еще разок, если шарах. Отлично. Класс. Такой дождь. Вообще, смотри как. Офигеть. Стеной. Куда молния фига? А фиг я знает, где-то там. Да, это охренеть. Нет, мы вовремя, конечно, ушли оттуда, да? Вообще вовремя. Ир, ну почему, зная тебя... А ты видел, там рядом с ребенком разложились, только мангал. Стол только мангал поставили, начали. да, раздувай шашлычок, да пипец. О, людишки А что ты бегут. снимаешь? Молнии. Глянь, мусор пошли выносить. Люди сумасшедшие, мусор нельзя выносить в другой день, да? А это мусорщица. Это ее работа. Спрячься, мусор. Ну дождь, конечно, вау. Жесть просто. Ты видел, что творится? Стена. Вау, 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 вау. Он еще едет, чувак. Ух ты. Вот это кайф. Тетка такая, дым-дым-дым. Охренеть. Сейчас, ну Ну, пусть... дома, смотри, как Ага. бывает, да? Ух ты. Ну пусть еще разок шарахнет. Во. Во кайф. Слушай, Да. а это не град походу? Вполне возможно. Это град. Ира, Град. град, елки-палки, мне машину сейчас побьют. Да не, он мелкий град. Как мы вовремя? Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Лишь бы мне балкон не сдуло. А ты окно открыла? Нет, Все, у ладно, меня закрывай. там этот- А сын Закрой.